90% времени мы проводим на диване. Кушаем, спим, играем. За пятна я вообще не переживаю, потому что у бренда Хомика я брала моющий пылесос. Никакой гаджет так не экономил денежные средства, как эта домашняя химчистка. Она с легкостью справляется даже с застарелыми пятнами. За счет своей мощности глубоко проникает в ткань и выбивает грязь изнутри. Вы только посмотрите на этот процесс. Меня лично завораживает. Но бак для грязной воды всегда удивляет своим наполнением. Процесс уборки занял у меня ровно час, зато диван был настолько чистый, что муж подумал, что я купила новый. Артикул в описании.